Интересна судьба песни. Очень интересно. Вот так случилось с одной из моих первых песен «Вечер на рейде». «Прощай, любимый город». «Прощай, любимый город». Масса народу переселялась. Наши войска отступали. Люди переезжали из города в город. Было очень тягостное настроение. И все-таки вот тема «Прощай, любимый город», она давлела над всем. И в этой песне чувствовалось, что не только «Прощай, любимый город», а люди чувствовали, что недолго будет тот момент, когда будут петь «Встречай, любимый город». Василий Павлович, да? Мне очень хочется вас снять вот с моряками. Пожалуйста, да. Я вас очень прошу. Вы знаете, я это вы киноартисты любите сниматься, а я не люблю. Мне неудобно идти просто. Ну, нет, я, знаете, только ради такого торжественного случая и ради встречи с своими старыми друзьями я еще позволю себе фотографировать. А вы тоже, будьте любезны, пожалуйста, ставьте. Немножечко так, чуть-чуть поуже. Наташа, ну только сделай так, чтобы я был красивый. Ага. Товарищ Розум, товарищ Иганов, поближе, пожалуйста. Снимаю. А пленка есть? Все, спасибо. А то бывает так. Ой, да. Еще можно с баяном? С баяном? Дайте, пожалуйста. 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 У меня не получится ничего. Василий Павлович. Да. Все. Ну ладно, спасибо. Я 25 лет не держал в руках. Плакать надо. Нет, пускай уж лучше, знаете что? А теперь уже спасибо. Нет. А вот и свое. Понимаете, когда я снимался, это я понимаю. Это еще можно, но для фотографий. Но чтобы по-настоящему работать, тут надо отдать мастеру. Я вас прошу. Можно помочь? Пожалуйста, я вас прошу, сыграйте вместо меня. Поемте, друзья, ведь завтра в поход уйдем в предрассветный туман. Споем веселей, пусть нам подпоет седой боевой капитан. Прощай, любимый город, уходим завтра в море. Такой, что песен не петь нам нельзя. О дружбе большой, о службе морской оттянем дружнее, друзья. Прощай,
танкисты, работник Горьковского облсполкома Улахов, музыкальный руководитель Свердловского драмтеатра Ком, кинорежиссер Вульфович, музыканты Нотик, Лебедев, Мозговенко, ветераны Уральского добровольческого танкового корпуса. Бойцы вспоминают минувшие дни.